Ну что, ребят, вот приехали. Сними пруд. Да сейчас сниму, давай, говорись. Приехали на пруд. Погода хорошая, тепло. Сейчас даже, может, я еще и искупаюсь. Нет, купаться нельзя. Рыбаков, я смотрю, здесь полно, нафиг, блин. Все хотят поймать рыбу. Мы тоже сейчас попытаемся что-нибудь поймать. Так, друзья, в общем, всем привет, с вами, как обычно, Санек. В общем, короче, по итогу я вам скажу, что. Санек всю ночь бухал. Ебаный конченый алкаш, нахуй, воняет от него алкашкой, пиздец, перегарящим воняет. Это просто люто, блядь. Если он на вас дыхнет, вы тупо упадете, нахуй. Че ему... Фу, блядь. В общем, что могу сказать, друзья, приехали мы на рыбалочку, но рыбы нас не интересует нихуя. Да? Я ее быстрее отравлю сейчас, нахуй. Дыхну, нахуй, на пруд, нахуй. Она вся, бля, выпала и сама, нахуй, бля. Скажет, нахуй, забирай, нахуй, меня, бля, пизду, бля. Чем, бля, будешь ловить, бля, себе червяками, нахуй, ёпта. Короче, мы приехали сегодня на рыбалочку. Взял я с собой удочку. Какую нашел, что нашел дома. Вот, в общем, вот такой вот у меня спиннинг. Ну, типа, сделан под удочку. Сейчас мы ему заново все тут перешьем, потому что тут все в узелках, нахуй. В общем, сейчас все переделаем. Ты не слышишь, ты мне, блядь, член, нахуй, не перешли, нахуй. И взял с собой, и взял тоже с собой спиннинг, но это уже мой, я им ловлю. Тоже поставлю катушку и тоже сейчас вот здесь вот внизу пороем. Да, Санек? Ну, да. Что мы еще с тобой купили? Купил я еще вот таких вот опарышей, это белые опарыши. Если Санек, да, Саньку, может, поупанешь парочку? Парочку? Ну, да. Только парочку. Ну, давай. Ну, сразу говорю, они очень вкусные, поэтому... А ты что, я пробовал, что, блядь, вкусные, блядь? Я не пробовал, ну ты сейчас попробуешь, на, вон один у меня упал. А, давай, ладонь. А воды у тебя нет, нихуя? Нет, давай. Давай, руки подставляй, ладонь подставь, блядь. Давай ладонь, говорю. Вот я тебе... Блядь, Санек, ты дурак? Я тебе говорю, давай ладонь. Ну, давай, кидай. А воды у тебя нет, давай поровнее, блядь, вот. Это чистая дегустация перед рыболовной ловлей. Если скажешь вкус, и дальше рыбу сегодня клевать будет. Так все делают, так ж не ссы, блядь. Кто все делает, блядь? Идиот, как я, нахуй, делаю, блядь. Если сейчас скажешь вкусный, знаешь, блядь. Есть вода, ёпта. Воды нету, нахуй. Хуёво. Воды в пруду, нахуй. Давай, блядь, заебал думать, хули ты думаешь-то всё. Покажи. Ну как они на язычке-то ползают? На язычок их, на язычок. Ой, хорошо, поползли, давай, все ешь. Да жуй, блядь, хули ты. Малька. И многие... Да. Ой, как больно, блядь, пиздец. Мне люди пишут, знаешь что? Ты нахуй мухлюешь, корчишься, как будто специально все. Вот, съел. Крапиву, люди пиздят, что ты крапиву нахуй ел, что тебе нахуй было заебись. Они говорят, что тебе было, блядь, не остро, ничего, ты по-моему пиздишь, нахуй. Пизду, надо раздеваться, нахуй, ёпта. Нет, купаться ты сегодня точно не будешь, потому что... Ну, Санек, ну тогда пойдешь отсюда на автобусе, нахуй. Купайся. Вот тебе автобус, нахуй, пиздуй. Блядь, тут хотел, нахуй, а теперь я хочу, нахуй. Слушай, Санек, я тебе говорю, купаться ты здесь не будешь. Мы приехали сюда ловить рыбу. Да я нырну разок и все, ёпта. Ты дурак ебучий. Да. Здесь, блядь, бутылки, хуилки, всякая хуйня валяется. Здесь нормально. Здесь давай ты будешь купаться дома в ванной, нахуй, у себя. Давай. Нет, у меня, нахуй, горячей воды, блядь. Ну, хуй, не купайся в холодной, нахуй. Не знаю, так. Ой, хорошо, тихо. Давай, ты лежишь, а я прыгну. Охуел, сосешь. Че? Не катит? Нет. Пойдем, ладно, к пруду. К пруду бери. Пакет. Ты вот что я сделал, сделай. Ну пойдем вниз спустимся, бери что-нибудь. На, бери, удочку я тебе сейчас внизу там сделаю. Ебать-то в рот, нахуй, пизду, надо отписывать. Че говоришь? А тебе надо снять. Зачем? Ты сейчас долбануешься, нахуй, блядь, так нихуя не вижу, блядь, ёпта. Сейчас видишь? Бля, люди смотрят на нас. Ну правильно, они на тебя смотрят. Блядь, ползком хоть ползи. Ползи ползком, Санек. Я пойду по тропинке, а ты ползком.
Санек ползком ползет, а то упадет. Ну съезжай на задницу, ты ёпты. Че тебе? На, бери пусть... червейки, блин. Представляешь, это на горке, нахуй. Ага. Сука, уже весь измазался, ёпты. Только, блядь, Олесь постирала, нахуй, блядь. Ты что ты пиздишь, она тебе постирала неделю назад. Ну чё, готов? Давай, иди. Блядь, потом ни капли подниматься ещё. Так, друзья, в общем, сейчас буду Саньку раскладывать удочку. На, снимай тогда меня. Тебе, думаю, такой маленькой удочки хватит, Саня. Я чё здесь, блядь? Блядь, сама, блядь, собрался ловить. Конечно, хватит, ёпт. Ловите, нахуй, я не могу с ними, блядь, пиздуй. Так, Санёк, давай посмотрим. Вот у меня есть крючки. У тебя что там, не один, что ли? Вот такой вот крючок пойдет тебе? Такой вот. Такой мне на четверку, не на четверку. Вот такой четверку пойдет. Ебанулся совсем, что, блядь, четверку. Это, блядь, кого ловить, блядь? Акулу нахуй хуярить, нахуй. Че, не пойдет такой, Санёк? Не, не пойдет. Стой, ты не трогай, у меня там леска уже все готова, почти все готово. Так, это у меня приснасти от спиннинга вообще остались. Не трогай ничего, пизду, не лезь сюда, тут все лежит. Ну сам тогда одевай. Как положено, я сам одену, конечно. Так, у меня что-то там в пакете лежит, что лежит, я не знаю. Давайте посмотрим. Так, тут леска, грузила. Так, грузила нам сейчас понадобится. Бля, я думал, вот тебе приготовленные, нахуй, верти. Сейчас приготовлю, я все сделаю. Чё ты переживаешь? Снег, ты, блядь, ты куда приехал? Ты приехал, чтобы просто наверное, посидеть? Рыбу ловить, ёпта. Посмотрим. Да лезь, ты посмотри, какая вода грязная, блядь. Нормально. Уже уж потише, чем я где купался, нахуй, бля, ёпта. Это еще нормально, блядь. А где ты купался-то? Когда мы с тобой ездили, блядь. Когда ты в болоте купался? Да. Успокойся, ёпта. Дороже земли, нахуй. Насмотрелся, блядь, ночью, блядь, хуйня всякая, блядь. Блядь, ёпта. Сука, на рыбалке уже лет 5-6 нахуй не было, блядь. Да ёпта, блин. Зараза ты, блин. Ползучая. Чё, не можешь червяка деть? Для меня это не новость. Успокойся. Ты его убиваешь, нахуй. Успокойся, говорит. Успокойся, блядь. Тупо дырки в нем делаешь, блядь. Успокойся, нахуй. Не дергайся, нахуй. Ну чё ты, блядь? Чё, порвал его, ёпта, блин. Кого? Никого-то не порвал, вон оно. Сука, ты еще, блядь. Положи блядь. Вот этих вот, положи червяка, а то высыпали. Назад в банку. Ага, бля, вот мне, блядь, делать нехуй. Давай, бери. Да мне точно, бля, мыться надо нахуй. Бери червяков и прям сюда в банку ложу. Ты все уползут, ловить будет нечем. Ловить, блядь. Сам кинул их, блядь. Какой-то мелкий, блядь. Тебе что, гигант нужен? Тут нет таких, блядь. Да, пока я, блядь, червяка одену, нахуй, блядь, ну вся рыба уползет, нахуй, блядь. Ну, я тебя жду, пока ты оденешься. Долго ты одевать-то будешь? Блядь, смотрит на нас, как на дурку. Да мне похуй, на тебя. Да мне тоже на Давай.
тяжело дается, да? Люди на тебя смотрят сейчас и думают. Думают, что такое за идиот нам приехал откуда-то, блядь. Человек одеть не может, ебаный его. Ты не будешь в очко себе затолкать, не? Дюдж. Блин, сука, опять куда делся, нахуй. Вон он. Да ну нахуй, блин. Ты чё, сука, блин? Съешь его, Санёк. Ты чё, блин, горец, что ли, нахуй? Ёбку, блядь. Кто? Кто? Горец, блядь. Почему? Живущий всех живых, нахуй, блядь. Ты крючок сам видишь? Это, блядь, или человек неправильно хитрый, блядь. Или у тебя крючок, нахуй, блядь, какой-то хуёвый. Надо делать тут большой пол давать, да? Да нихуя он не входит в него, ёпта. Да. Сука, я штаны еще быстрее испачкаю, нахуй. Чем этого червяка, нахуй, засадить, блядь. Ну что, проткнул? Да не дергайся ты, блядь. Навозный. Я чувствую. Труба ничего ты. Ты не одел. Одел. Ты не одел. Ты его на раз проткнул, блядь, всю хуйня. Одевай нормально. Бля, вон стоит пиздец. Может, он обосрался, Санек? Конечно, бля, обосрюсь. Я сам обосрался бы, нахуй, если мне так крючком нахуярили бы, нахуй. Да он опять слез, нахуй, да ну нахуй, пизду. На сам, блин, попробуй, блин. Давай вот тогда, на самом деле, че. Мне все задницу, блин, здесь почему, блин. Он сдох уже, блин, от моих этих побоев. Давай я сниму, блин. А, тебе еще насадить надо, нахуй. Ну себе ты же будешь как-то насаживать. Себе буду. А ты себе сам насаживай, нахуй. Ты уже насадил, нахуй. Иди закидывай, блядь. Татавим, блядь. Хуев. Ну че ты сидишь-то? Я успею, блядь, что он сдохнет. Фу, блядь, пальцы воняют. На, понюхай. Я знаю, блядь, я сам чувствую. Отойди, обезьяна. Да, вот здесь ты хотел купаться. Ну, во, вот стоит. Так, давай перекинем подальше. Надо подальше, блядь, нормально было. Надо подальше. Вот смотри, Санек, тебя сейчас смотрят люди. Ты им что-то сказать хочешь? А что я мог сказать? Что и распиздей нафиг, они сами все знают, нахуй это. Сидим, ждем, да, пока клюнет. Да, мне еще поплок найти было. Ты заебал, давай пачку опавши и поехали домой, нахуй. Санек, что ты тащишь ты себя? Ну что ты тащишь-то? Увидел, нет? Вон он. Санек, заебал, давай по опарышу. Бля, перекиньте сюда, хули ты меня кинул, хули куда нахуй? На, вот, чтобы здесь, блядь. Клюшка, блядь. Так, все приходится одному, ребята, делать. И снимать. И мотать, нахуй. Ой, Саня, да хуя ты рыбу поймаешь таким темпом. Вот сюда, на свет, блядь, кинь. Тина, нахуй, ну похуй. Во, нормально, пойду. На, сиди, ёпта. Может, клюнет мамонт какой-нибудь. Ну ты, блядь. Заебись. И чё ты здесь поймаешь возле берега? Ротана. Кого? Ротана. Её здесь нет.
Есть. Не водятся они здесь, ротаны? Водятся. Я их найду. Заебал, давай по червяку нахуй и домой. Он клюет нахуй. Ты пиздишь, никто там не клюет. Кому ты нахуй нужен, клюет, блядь. Люди аж уехали нахуй. Конечно, блядь. Ну все, рубы испугали нахуй. А, вон, ебаный. Ну ты снег... Так, братва, в общем, сидим мы на рыбалке. Санька рыбалов не в пизду. Вот вы все просите рыбалку. Просите рыбалку, рыбалку, блядь. Вот какая с ним рыбалка, нахуй. Он приехал, он нихуя не может, блядь. Он может только сесть, нахуй, и сосать бибу, блядь, и все. И больше ничего не может, блядь. Я, блядь, только 10 минут с удочкой, ёпта, сижу, блядь. Не... Удочку тебе я закидывал, блядь. Охуенный заброс, это просто 5 из 5 баллов, нахуй. Такими темпами ты не то что рыбу не поймаешь, блядь. Не, не испугай, я сам не буду. Я свою удочку даже, ну удочка, спиннинг, я даже разбирать не буду, пизду, потому что такая рыбалка, блядь. Зато хорошо, природа, кайф. Чё, Санёк, клюёт? Одна за одной. Чё? Короче, блядь, собирай удочку, пизду, поехали нахуй. Чё говоришь? Собирай удочку, блядь, поехали, нихуя, я нихуя. Короче, смотри, я тебе предлагаю альтернативу, нахуй. Мы сейчас едем на конюшню. Ты у коня. Ты охуел, сосёк, что ли? Шляпу потрогаешь, не хочешь? Что мне копытом нахуй, блядь? У меня так сотрясение нахуй уже, блядь, 8 раз, блядь. Что мне по башке нахуй ебанул нахуй, блядь. Ты мне потом, блядь, сам, блядь, больницу повезешь нахуй, блядь. Ты сказал, что ты на коне ездил, ёпты. Ездить-то ездил. Но я, блядь, башку ему не трогал, эту нахуй нижнюю, блядь, никогда, блядь. Да я шучу, ладно. Не клюет здесь, блядь. В смысле не клюет? На другой пруд, нахуй, надо ехать. А, блядь. На другой надо? Только, блядь, штаны, нахуй, испачкался, блядь. Возвращение к машине. Жопа у тебя грязная, ты поедешь, нахуй, в багажнике, пизду. Вот так вот мы ходим на рыбалку, пацаны. Вот. Пошел вниз, Санек, ковырком, нахуй. Да, Саня. Ладно, пойду, друзья, я удочки закидываю в машину. Санька рыбалов никудышный, нахуй. Я как только сюда приехал, я вижу, что тебе это не надо. Мне вот рыбалка тебе, нахуй, это не нужна. Так что давай-ка. Давай руку, блядь. Сам вставай. Какую тебе руку, блядь? Я не допустим. Бухать ты можешь сам. А я тебе руку должен подавать. Вставай, нахуй. Бухать я бухаю дома на краю. Да какая хуй разница, где ты бухаешь? Ну, дома. Серьезно, Сань, блядь. Сань. Давай вставай сам, разминай свои костыли, блядь. Ходули свои, разминай, нахуй. А чё ты? Оно стиранное. Или чё? Неспокойненько же. Прямо скажет, как вложат. На платье. Так, опускаюсь все ниже и ниже. Даже самому интересно. Так, друзья, концовочка к видео. Санёк хочет вам что-то сказать. Слушайте, ребят. Мне, в принципе, немного, ребята и девчата, вас всех уважаю и всех люблю. У меня видео будет маленькое и коротенькое. Ну чего, рыбалка у нас сегодня не удалась, рыба не клюет, поклёва никакого. Только... 10 минут посидел, блядь, рыбалка только, не удалась. Только, блядь, через кормили, нахуй, я больше съел, нахуй, чем они, нахуй, блядь, сожрали, нахуй, ёпта, блядь. Так что это, следующее видео будет у нас, ребят, через дня два. Там, если чего, по ссылке посылайте и рекомендуйте, какое видео снять. Будет весело, я вам обещаю. На следующая рыбалка, на кого мы поедем? На акулу мы точно не поедем, нахуй. Не поедем? Не, это далеко ехать, блядь. Дороже, нахуй, блядь, дорога обойдется, чем акулу, нахуй, ёпты.
На этого тоже нет. Так, друзья, Санек, в общем, в шоколаде, у него есть коктейль, у него есть сигареты, в принципе, ему ничего больше не надо, да? А мне больше нахуя ничего не надо. Да, и девочку еще молодую, вот, это не помешал. И был полный комплект, блядь. Ну чё? Ну чё? Нихуя. Рыбака из тебя не в пизду, в общем. Слушай, мы всего ловили, нахуй, блядь. Около 10 минут. Ты даже свою удочку, нахуй, не разбирал. Ты чё думаешь, нахуй, если я за удочку кинул, нахуй, оно мне сразу, блядь, одна за одно, блядь, пойдет, нахуй, блядь, ловиться. Там, блядь, буду, блядь, акул хуярить, нахуй, что ли, нахуй, и сазанов, нахуй, блядь, вот придачу, блядь. Ну, я так не думал, это ты так думал. Ты приехал, блядь, удочку покидал, блядь, к берегу, червяка одеть не мог, блядь. Червяка одеть не мог, Санек. Вот люди просят рыбалку. Какая нахуй рыбалка, когда ты даже до пруда дойти не можешь? Ты ползком ползешь. Ты мне еще, блядь, в горы, блядь, как козла, нахуй, привези, нахуй, блядь, блядь, по горам или ползки, нахуй, ёпты. Ой. Я не знаю, что вот. Они вот смотрят, хотели рыбалку. Вот чё ты? Чё, увидели? Приехали, червяка насадил, да, удочку блядь, покидал. Да, блядь, теперь мне только костюм опять стирать, нахуй, блядь. Нахуй. Удочку покидал, блядь, два-три раза, блядь, и все, да? Да, цыпочка неплохая, Санек, ты не смотри туда. Она не твоя, она на бимере приехала, на бимере, Санек. Такая, ничего. Она не по твою душу. Да ладно, откуда ты знаешь, нахуй? Ну давай, говори. Чем мне говорить, ёпта? Покупаться мне Сашка сегодня, блин, не разрешил. Сказал, не надо купаться. А то я хотел искупаться, ополоснуться нафиг. В этом пруду, блин, где мы рыбалили. Ты там вода видел какая, блядь? Нормально. Уж лучше, блядь, чем куда, блядь, ты возил, где я, блядь, в пруду? Нырял, нахуй. В пруду, ага, блядь. Чистая вода. Да, блядь, ага, блядь, чистая, блядь, хуистая, ёпта. Весь, блядь, в тени, нахуй, потом был, блядь, заебал дома отмываться, нахуй. Че ты пиздишь, тебе воды там нет? Нету. Холодная? Нету. А ну, мне эти пустили, блядь. Кто? Игорёк с Олеськой? Ой. Нет. Игорёк. Олеська с Женькой. Я у них, бля, хоть, бля, по-человечески, бля, помылся, нахуй, под душем, нахуй, бля. Ладно, какие твои сейчас действия? Вот сейчас ты домой пойдешь, какие твои действия? Никаких, блядь. Лежа на диване буду лежать, нахуй, пить коктейль, нахуй, курить сигарету, блядь. Какие мои действия, блядь? И можешь кому-нибудь позвонить, нахуй. Можем тебе мальчика вызвать по вызову. Лучше девочку. Девочку? Да. А мальчик что? Ну, мальчик не надо. Не надо, да? Мальчик у меня там свои. Негр тебя вызовет. Хочешь, Санек? Двухметрового негр тебя вызовем. С двухметровым членом, нахуй, ёпта. Не хочешь негра себе? Не, спасибо, не хочу. Он тебя спрашивать не будет, он тебя просто тупо отымеет, нахуй. Не, негритяночку двухметровую, это нормально. Ну, они в кровати все одинаковые, бля, это рост одинаковый получается. Негритяночку можно. Ладно, давай маши негритяночку тебе. И закончим. Ладно, давайте, ребят. Да, послезавтра, я надеюсь, мы увидимся. Друзья, от себя я скажу. В общем, Санька я сегодня чуть-чуть разъебал, потому что реально заебал бухать. Я к нему заехал, то есть думал, поедем на рыбалку, так посидим чуть-чуть, там половим часик хотя бы полтора, там, может, два. В общем, вышел он из машины, нахуй. Пизду от него несет перегаром, нахуй. Он нихуя не может, идти не может, блядь. Я говорю, Санек, ну ты реально заебал. Потому что от него реально вот, блядь, вот спиртяга хуяч, спиртяга. Ты сам, бля, удочку нахуй, бля, даже не открыл. А потому что я понял, что рыбалка не пойдет. С тобой рыбалка не пойдет, Санек. Да, если орать нахуй, бля, на весь пруд, бля, конечно, там все рыбы из колбасы. Я должен за тебя, тебе нахуй, и удочку распрямить,
и червяка тебе одеть. Червяка я одевал. Червяка одевал я, ты его нихуя не одел. И удочку за тебя закинуть нахуй. А ты должен сидеть и нихуя не делать. Вот это ты рыбак, блядь, да? Мы в следующий раз, знаешь, как надо сделать? Купим живую рыбу, нахуй. Ты закинешь, мы ее быстро, я смонтирую, ты типа сазана вытащил, нахуй. А, можно, да. Да? А я тебе давно об этом говорил, нахуй. И все. Купить ну, парочку-тройку, нахуй, да? Посидеть 5 минут. А я тебе давно об этом говорил, блядь. Ты, блядь, смонтируй, да и все, ёпта. Кого это, блядь, малый ебучий фактор, нахуй, блядь. Типа там в натуре так клюнуло, да? Ну да. Ладно, это вырезать не буду. Да. Не, это вырезай. Да, да зачем? Да. Отпускай люди смотрят. Я прикалываюсь просто, ребят.